В Новокузнецке Кемеровской области дерево упало на проезжую часть и перегородило дорогу. Были приглашены различные службы, чтобы распилить это дерево и открыть дорогу. Вот такая была ситуация. Был сильный ветер. Так что вот так, господа. Ветер может... Ну, дерево, конечно, огромное. Вот обратите внимание, там маленькие деревья, так, а вот это вот такое огромное дерево. И наверняка уже рыхлая почва была. Оно и упало. Да, работы прибавилось дорожным службам, тут и пожарники.